Сегодня 8 декабря 2025 года. 0, как -6. Ветер южный, но он холодный. Удивительно. Холодный южный ветер. Такое бывает. Ну а что мы хотим? У нас же идет уже зима. И южному ветру надоело переносить тепло. Он решил немножко охладиться и нас успокоить. В общем, мой прогноз: через пару дней будет снег и будет температура где-то -10. Но это я так думаю. А как вы думаете, сами решайте. Тем не менее, в этот понедельник всем хорошего рабочего настроения.